На мы на вопрос. Мы давненько, не встречались с вами, поэтому начинать что-то говорить, а вдруг это, это, не то, что вас интересует. Можно так потерять этот час, потому что дальше встреча с журналистами, потом радио, и потерять час, люди потом идут сказать, ну, что ну что-то говорил, говорил, но это, это же такое, как то в облаках нас интересовало совершенно другое, мы не услышали. И все, и уже ушли. Поэтому час ответы на вопросы, конкретные вопросы, конкретные ответы. Некоторые вопросы, которые будут очень щекотливые, буду просить, что для актива ответ. Если не для актива, тогда я расскажу так, чтобы можно, чтобы все знали, но ну, все знали, что это неправда сказано. такая такая знаете, что такое? С налетиком. А если так, чтобы жесткая правда такая, плесткая, я же не знаю, какие вопросы. То буду просить, что, друзья, вот это говорю вот, только для вас. Добрый день? На все вопросы отвечу. Даже на которые не знаю ответ, скажу, отвечу позже. Пожалуйста. Вот, вот вопросов уходить не будет. Поднимайте ручку. Не стесняйтесь. Девайте. Никаких вопросов. Есть. Основной вопрос. Какие шансы и возможные сроки освобождения Юры? Никаких шансов. Никаких. Жесткая клёстко Для вашей аудитории. Для вашей. Мы это знали давно что так будет. Потому понимать. что... Секундочку. Знали давно, что так будет. Что все просчитано. Очень тщательно просчитано. Что другого нет альтернативного лидера в стране. Как бы кто сейчас не позиционировался, но уже посчитаны пределы этого позиционирования. Тем более, что люди намеки не поймали, что кто профессионально работает в позиции, то есть критикует и не бери свою очередную работу. Поэтому все проценты посчитаны посчитана экономика, посчитаны мировые тенденции, которые нерадужные, а раз нерадужные тенденции у нас будут отображаться на благосостояние. Благосостояние будет отображаться на рейтинге. И тогда...